Значит, черновой ремонт подходит к завершению. Срок исполнения чернового ремонта примерно около, в совокупности по времени, около 13 часов. То есть за 13 часов полностью произведена работа по электрике, по сантехнике, по канализации. Далее идет сборка коробов, откосов из гипсокартона. Просто берется гипсокартон и клеится на Перлфикс. Вот так. Вот быстро крутится, вот так гипсокартончик туда заполняется штукатуркой. И все, электрика готова. Дальше что у нас тут? Готовы короба, перепаян полотенцесушитель, сделано, то есть замазаны все штробы, канализация и сантехника сделана с учетом высоты тумбы с раковиной, раковина будет здесь накладная. Перепаяны выводы полотенцесушитель. Здесь от застройщика такие некрасивые были. Вот, значит, вытяжка. Здесь все уже замазано. Здесь подводнагреватель, унитаз, под унитаз и розетка подводнагревателя. Здесь ванна. Ванна у нас вот такая полукруглая. Дальше у нас маляр прогрунтовал и уже второй слой наносит шпаклевку. То есть под обои. Здесь под покраску точно мы не успеем, как бы нам не хотелось. Но вот под обои пойдет. То есть сразу стоит профессиональный осушитель воздуха. Он всасывает влажный воздух и осушает. Вот. Так, дальше следующая задача здесь. 110-ю трубу надо также вмазать. Ну и, собственно, все. Вот. Следующий этап. Сейчас будем заливать, значит, наливные полы в санузлах с теплым полом. И все. Да, завтра уже начинается укладка керамогранита. Керамогранит у нас Керанова 1,20 м на 60 и 20 на 120. Вот.